В Северо-Осетинском управлении Федеральной антимонопольной службы подвели итоги работы. Среди главных тем – закупки. В этом году приняли закон о праве заказчика самостоятельно определять единого поставщика без проведения конкурентных процедур. Как отметил руководитель ведомства Алан Плиев, делать вывод об эффективности новой системы пока рано. Говорили и о транспорте. Рост цен на проезд неоднократно вызывал резонанс в обществе. По словам специалистов ведомства, влиять на цены общественный транспорт они не могут. Также в этом году возбудили 26 дел о нарушении федерального закона о рекламе. В основном это касается табачных изделий, медицинских услуг на баннерах и рекламы на автомобилях. На особом контроле стоимость военного обмундирования. Как пояснил Алан Плиев, проверку осуществлял центральный аппарат ФАС. Итоги показали, цены повышал не военторг, а частные компании, которые закупают у него продукцию. Сейчас ситуацию удалось стабилизировать. И вот тот мониторинг, ту статистику, которую мы ведем, она ведется не с целью госрегулирования, которая в принципе на государственном уровне запрещена, не допускается. Мы живем в условиях рыночной экономики, и каждому предпринимателю в той мере, в какой закон ему это предоставляет, он ему предоставляет возможность самостоятельно регулировать эти цены, устанавливать их. Поэтому вот мониторинг только в этой части происходит, в части выявления, недопущения, пресечения недобросовестной конкуренции, то есть антиконкурентных соглашений между несколькими хозяйствующими субъектами. Ну, в этой части мы активно ведем работу. Пока в настоящее время, я могу сказать, слава богу, потому что это радует на самом деле, никаких антиконкурентных соглашений не было.